Настя, побей петь. Вы хотите петь? Ужасно хочу. Пойте! Когда лил дождь, и ветер выл, играл на соло водосточных труб. И я не знала, что ты в мире был. Настя, спасибо. Отлично. А музыку захватили с собой? Конечно. Ой, смотри, у нас все там музыка есть, оказывается. Дал моя ноги по свету, дорог очень много, но выбрала эту. Темную ночь, обняв как одеяло, ты для нее. Родной усталой улицы тут, шагом своих прохожих, но на него. Лодочник! А вы остановите эту штуку? Нельзя! А вы знаете песню «Я убью тебя, лодочник»? Лебединского. Я не знаю, но петь не могу. Почему? Ну, Маруша, не давайте попробуем. Рыхните, конечно. Можете вот Володе, Володя петь эту песню. Дрямлет притивший. Дрямлет притивший. Север! Отлично, давай, Чача! Азовая граната! Еще жестче! Я еще молод! Отлично, супер еще! Плывем через реку! Краса, молодец! Дозорный не спит! Умница! Отлично! А слева уключена! Громко скрипит! И тогда я взял мужика за плечо, тихо, не спел. Я убью тебя, лодочник. Я убью тебя, лодочник. Я убью тебя, лодочник. Я убью тебя, лодочник. Молодец. Что ж ты не смазал? Смаз побыстрее. Вот оно, Маша, Настя. Вот же оно. Молодец. Спасибо. Вам спасибо. К чему приведет вас ваша отчаянная попытка спеть? И сможете ли вы спеть? Узнаем совсем скоро. Спасибо, будем ждать. Хорошо. Впечатление вообще супер. Ну, конечно, прикалывается ваше жюри. Меня заставили петь песню. Я убью тебя, лодочник, таким голосом. Но мне понравилось. Это было весело. В принципе, выложилось 90%. 10% изначально волнение подкачало, так вообще хорошо.